Бажаю здоров'я, мій позивний Опіль, я командир роти механізованого батальйону 23 ОМБР. О, в цивільному житті я займався останні 20 років торговлею, Я працював начальником отділа ЗБТ. У 23-му році о, в іюлі я пішов в армію, а в 23 бригаду попав в ноябрі місяці. Приїхав младшим лейтенантом, командиром другого взводу. І вже з 24 го року, з апреля місяця прийняв посаду командира роту. Я сам з Запоріжжя і в мене там фронт був 50 кілометрів, дача в мене під Васильівкою. І, і по, по цей час вона окупована. І крім того, в мене двоє дітей. Одному ну, на зараз. Одному 18, другому 20 років, і я вирішив, що ну, треба мені йти, щоб їм не йти. Ні, я, в мене вища освіта, і мені запропонували, коли ми проходили без АВП, запропонували поїхати в Львов, Академія Сагайдачного Сухопитних Військ, пройти, ну, навчатися на молодшого лейтенанта. Так як в мене Последние 10 років я занимал, ну, занимался посады. я общался с людьми разными, ну, подход я находил легко к людям в цивильном жизни, поэтому посчитал, что в армии тоже у меня получится. Це просто со Львова, когда мы приехали, сказали, какое распределение, и нас просто распределили, нас не пытали. Очаровательно это было, очень Таке з цивільного життя попасти одразу в пекло таке. Ну, там було дуже жарко. Дуже... Я повинен був показувати своїм прикладом, бо всі ж молоді, а я ж нікому не казав, що я молодий ну, в взводі. Всі думали, що я з таким огромним опитом. І вони, навіть, коли йшли ми на перше бойове завдання, все хотели со мной идти, а они не знали, что это мое тоже первое боевое задание. Они думали, что я такой опытный, опытный. Ну и получается, надо было своим примером показывать, что не страшно, что все вперед, вперед, потому что... И они верили, действительно верили. В первом боевом задании нас вышло пять человек, и мы пятером и вернулись. Это было очень... Это... Я когда приехал, там у нас была точка колесо. И тогда комбат меня там встретил, я вот, ну как тебе? Я говорю, ну, конечно, такое, такое себе удовольствие. Ну и после этого я понял, что не так оно страшно. Главное не паниковать, главное как бы с холодным разумом относиться к этому всему. Потому что самый главный враг это паника. Страх он по-любому присутствует, всегда. Ну, адреналин и главное, ну, все время со свежей головой быть, все время анализировать, что происходит, то тогда, да, в принципе, все нормально Там было, ну, вот такого, как в очереди, нам и потом больше нигде таких интенсивных боевых действий не было. Ни в Торецке, ни в Часовом Яру. Везде по-своему тяжело было, но в очередь она была, их очень много, скажем так, супротивных тех, так дуже много было. И мы там, было задание от комбата штурмануть блиндаж, мы штурманули блиндаж, пленных взяли. Вообще за весь период именно в очередина я пятерых пленных привел. Это. Ну и получается мы отбили этот блиндаж. Ну а пидоры решили опять же его бить. Первый накат мы отбили, второй отбили. И когда был третий накат их, осколка мне пробила руку. И это, ну, как бы я перемотался спокойно, как бы передал хлопцу рацию, ну, сказал, оповив комбату, что меня поранило. Два раза меня там поранило. Первый раз у меня в плечо. Э, но из-за того, что это была зима, декабрь месяц, было очень много одежды. И он просто замотался. У меня просто был синяк такой. Я от удара упал. Сразу по рации передал, что я 300. А вот там руку по это, ну, под этот все это, там крови нету. Говорю, О, нет, я еще в строю. Ну рука болела, не поднималась. Ну, думаю, пройдет. Ну а этот раз, когда пробила руку, обмотал бандажом израильским, передал рацию и не стал чекать эвакуации, я попросился, чтобы я сам вышел, потому что очень опасно было подходить, сильный минометный обстрел был я сам вышел до предыдущей позиции, потом уже от предыдущей позиции там хлопец, позывной профессор, провел меня под мост. У нас под мостом была точка эвакуации. Оттуда тоже ждали-ждали эвакуацию. Ну, приехал Хитман, друг мой великий, Паша, на своем легковом автомобиле. Сели, поехали, ну все, потом приехали на стабик, на стабике я говорю, доставайте, я, мне же надо назад возвращаться. Они говорят, а какой у тебя там перебито, пальцы перебиты, сухожилья. А вот это ты на месяц, как, а то и на два. А я такой, мне нельзя, говорю, на месяц, на два, у меня там люди, вы что. Ну, так, да, поехали. Долго-долго ездили, ну, в итоге в Полтаве сделали я операцию. Делали операцию мне 8 января. Как раз у меня 8 января день рождения достали, достали астролог, гипс положили, ну и потом оно заживало. И самое потом было, думаю, опять возвращаться в Очеретино. У меня как раз отпуск закончился, я опять ехал в Очеретино, думаю, что там, как там. Ну, приехал, но ну, мы там уже недолго были, нас уже вывели на оновление. Уже и после оновления мы уже поехали на Часовьяр. Ну, уже начал, ну, уже мы когда ушли на оновлення, то я уже был командиром роты. Тогда подбирали людей, уже как бы тогда уже шла целенаправленная работа такая. Так. Сгадал да... я за тарецкую историю давай, хорошо. Давай, а ну, давай. Вот, получается, были воины, которые э, или хотели идти, или, ну, сомневались, мы не хотим идти. Я их отводил вот эти дома, там, где люди бросили и показывал там очень э, очень поспешно люди уезжали мебель вещи все это оставалось детские игрушки коляски кроватки и я подводил его к дому который выложены плитка сделанный забор там а вот ты понимаешь вот люди жили там ага, собер, собрали деньги положили плитку собрали деньги сделали ванную а сейчас взяли с собой рюкзачочек, сумочку и уехали. И до конца своих дней они будут бомжевать. Они уже сюда не вернутся. Потому что мы уже, когда Старецкого выходили, от него не осталось ничего. Мы еще заходили, там еще были жилые дома, еще там крыши были, окна были. А вот так вот, и заходишь, ну а там дроны шлетают, надо же в дом забежать. Там хочешь не хочешь, ты забегаешь в дом. Заходишь, там диваны стоят, вот, ну, что, сел на диван. Эти открываешь э, шкафы, там одежда лежит, ну, все. А вот объясни этим людям. Все время спрашиваю у воинов, с какого он города, там, ну, например, с Днепра. Я говорю, ну так ты хочешь, чтобы ты из Днепра вот так вот убегал? Или твоя семья убегала? Я этим хлопцам скажу, что ну не надо бояться смерти, два раза не умрешь. Надо бояться того, ну, лично я, это мое мнение что вот если ты когда ты утром умываешься, смотришь в зеркало, что тебе стыдно не было. Это лично мое. Так, я... А то, что, ну да, здесь шансов больше, здесь больше шансов. Ну, а не кто ж ракеты эти, кто в Днепр прилетают, то в Запорожье прилетают, куда угодно. Тебя и там может с застичь. Но если бы здесь вот эти, кто прятались, были, не обязательно ж у нас всегда, смотрите, у нас, когда приходит пополнение, всегда комбат проводит співбесіди. По-перше, это узнается, кто был человек в цивильном жизни, что он может, ну, как бы, куда это. И у нас там есть разведка, у нас есть взвод БПЛА, у нас есть противотанковый взвод, ЗРВ, зенитно-ракетные взвода, да, у нас ВМЗ, ВТЗ, связь. Это, ну, если человек в этом разбирается, он пойдет туда, если в другом, то туда. Если в пехоту, то кем он хочет себя видеть? У нас для новеньких, кроме того, что они проводят, проходят БЗВП, все равно еще здесь идет у нас фаховая подготовка. Когда человек говорит, я хочу быть кулеметником, все, пожалуйста, на тебе кулемет, на тебе набой, тебе покажут, расскажут, что. Как это? На полигон поедешь, постреляешь, с этим вообще проблем нету. Никто в первый, во второй, в третий день не гонит людей на первый дом. Если я вывожу человека своего куда-то, я стараюсь его на самую безопасную позицию. Чтобы он немножко привык к этому, к шуму, к этим взрывам, чтобы не было ступора паники. Никто его. Никто ни разу, если там три человека идет, никто никого. троих новеньких не поставить. Нікола. Будет по-любому. Хоч один или, скоріше всего, два опытных, один неопытный. Щоб вони опыта набиралися. 23 -я бригада і особливо п'ята рота чекає на хлопців мотивованих. До 45 лет желательно. Приходьте. Ми вас навчимо всьому. не обязательно, если вы не хотите быть в пехоте, вы можете быть в ребовской службе, работать с антидроновыми рушницами, работать, ездить на таких прекрасных машинах, если вы водитель, можете быть на видниками. У нас есть много вакансий, которые мы подберем под вас, под ваше желание. То, что вы умеете делать или на то, что вы хотите делать. Хотите саперным делом, будете саперным делом заниматься инженерии, инженерии. Ну, это не означает, что пехота это все, ты берешь автомат и бежишь. Да пехотная, пехотная рота, ну это батальон. В батальоне очень много вакансий. У нас дружный молодой коллектив. У нас комбат, который передает свой опыт, он с огромным опытом и пытается нам передать этот опыт. Мы с каждым выходом, я вижу, как батальон становится все сильнее и сильнее. Мы набираемся опыта, мы делаем выводы после Очеретина, после Часового Яра, после Торецка. Мы каждый раз работаем над своими недостатками. И с каждым выходом у нас получается все лучше и лучше. Ту -ту -ту. Милости просим 23-ю бригаду.